Привет, Арми. Как дела? Надеюсь, у вас все хорошо. Поддержите этот канал, ставя лайки, оставляя комментарии и подписываясь, чтобы с большим энтузиазмом делиться интересными новостями о К-поп. Шокирующий момент Чингука в аэропорту Инчиан 28 августа, который потряс мир. Что же произошло на самом деле? Привет, Арми по всему миру, и добро пожаловать на Поп-апдейт, канал который приносит вам не только последние новости, но и нерассказанные и незабываемые истории из мира К-поп. Сегодня мы расскажем вам о моменте, который на первый взгляд может показаться простым. Однако для тех, кто стал его свидетелем, будь то лично или через бесчисленные видеоролики, ставшие вирусными по всему миру, он стал одной из самых трогательных сцен в истории человека, который не просто айдол, но и живое вдохновение. Этот момент произошел 28 августа в международном аэропорту Инчиан в Южной Корее. В центре этого момента был никто иной, как Джон Джункук из BTS. Атмосфера аэропорта Инчиан. Было еще раннее утро, чуть позже 7. Золотой свет рассвета проникал сквозь широкие стеклянные окна аэропорта, отбрасывая длинные блики на натертые полы. Обычно утро в Инчиане — это рутина. Деловые путешественники спешили к стойкам регистрации, семьи тащили тяжелые чемоданы, а по коридорам разносились объявления. Но в это утро все было иначе. В воздухе витал какой-то напряженный воздух. Словно само здание предчувствовало нечто необычное. Собрались толпы гораздо больше, чем можно было бы ожидать от обычного рейса. Журналисты с профессиональными камерами проталкивались в поисках места. Охранники сновали туда-сюда, пытаясь поддерживать порядок в разрастающейся толпе. А еще были фанаты армии, каждый из которых ждал с особым терпением, свойственным только любви. Некоторые держали самодельные баннеры с проникновенными посланиями вроде «Добро пожаловать домой, Чингук». Другие же не держали ничего, лишь предвкушение отражалось в их глазах. Среди них стояли люди всех возрастов, подростки, студенты, пропустившие утреннюю лекцию, родители с детьми на руках и даже поклонники постарше, которые проделали долгий путь, чтобы увидеть его. Многие прибыли накануне вечером, предпочтя часами мучиться в ожидании, чем рисковать и упустить возможность стать свидетелем прибытия человека, которым они восхищались. Прибытие. Внезапно тихий гул толпы сменился пронзительным криком. Автоматические двери в зале прилета распахнулись, и в тот же миг вся атмосфера изменилась. Засверкали вспышки камер. Руки взметнулись в воздух, отчаянно размахивая. И вот появился он. Джанкук. Его шаг был ровным и неторопливым. Большой рюкзак лежал на плечах, слегка вытягивая его осанку вперед, но его присутствие заполнило комнату так, что на мгновение заглушило даже самые громкие голоса. Словно само время замедлилось, и аэропорт Иньон, обычно очередной международный хаб, превратился в сцену, которую видел весь мир. Жест смирения. Первым делом Джанкук сделал нечто настолько простое, но в то же время глубокое. Он поклонился. Не быстрый, небрежный кивок, а глубокий и обдуманный поклон. Это был тот поклон, который нес в себе глубокий смысл. Безмолвное послание, произнесенное без слов. Спасибо. Я не изменился и не изменюсь. В этом жесте фанаты увидели не просто легкость, но и искренность. Они закричали еще громче. Их эмоции нарастали волнами, в то время как репортеры яростно нажимали на затворы. И все же Чингук сохранял спокойствие, излучая тихую силу, которая заставляла хаос вокруг него казаться далеким, почти несущественным. Мода как заявление. Конечно, в истинном стиле Джонкук его присутствие выходило за рамки одних лишь жестов. В то утро он в очередной раз доказал, почему СМИ называют его королем аэропорта. Его наряд был монохромным, но при этом далеко не обыденным.
На нем была простая черная шапочка Beanie Supreme Overdite. Аксессуар, который каким-то образом нес в себе нотку сдержанной сентиментальности. На спине у него был культовый армейский космический рюкзак Баланса. Не только практичный, но и символ силы и индивидуальности. Его выбор одежды, спортивная куртка и брюки Нидлс, говорил о комфорте, но нес в себе безошибочную ауру непринужденного стиля. На ногах у него были кроссовки Мрхауэй Ейсауэро, отличительные и уникальные. Хотя едва заметные детали в стиле Хинка G.I. Soul дополняли образ ореолом тихой таинственности, общая стоимость этого наряда могла бы равняться годовой зарплате многих людей. И все же Джон Кук. Он носил его без тени высокомерия. Он обладал редким даром делать роскошь доступной. Вместо того, чтобы использовать бренды для определения себя, он давал им жизнь. Они не возвышали его, он возвышал их. Эмоциональные реакции. Но не наряд и не вспышки камер определили то утро. За ними стояла эмоциональная связь. Среди моря лиц выделялась одна поклонница. Она держала плакат с надписью «Добро пожаловать домой, Чингук». Слезы текли по ее щекам. На мгновение Чингук повернул голову, и их взгляды, казалось, встретились. Он замер, затем снова поклонился. На этот раз еще ниже, чем прежде. Правой рукой он слегка помахал. И хотя маска закрывала большую часть лица, можно было разглядеть едва заметный намек на улыбку. Весь этот обмен репликами длился не более нескольких секунд. Тем не менее, для тех, кто видел это, и для миллионов, кто позже увидит видео в интернете, это было нечто незабываемое. Видеоролики молниеносно разлетелись по Твиттеру, ТикТоку и Инстаграму, собирая комментарии со всего мира. Он настоящий ангел в человеческом обличье. Одна лишь его улыбка способна стереть всю мою боль. Вот почему я полюбила его с самого начала и всегда буду любить. Вскоре СМИ взяли интервью у нескольких фанатов, которые там были. Их истории добавили еще один слой эмоций. В этот день одна молодая девушка призналась: «Я ехала всю ночь из Баззена. Я совсем не спала. Когда я увидела, как он кланяется, я безудержно плакала. На мгновение мне показалось, что он смотрит прямо на меня». Фанатка из Японии объяснила: «Я прилетела в Корею только ради этой возможности. В тот момент, когда он помахал рукой, я почувствовала, что все мое путешествие того стоило». А затем появился фанат из США, который сказал: «Я копил деньги месяцами, чтобы приехать сюда. Сегодня я увидел Джункука своими глазами. Это воспоминание останется со мной навсегда». Эти истории показывают, что присутствие Джункука — это не просто развлечение. Это человеческие отношения, близкие, личные и меняющие жизнь. Реакция СМИ. Корейская пресса немедленно отреагировала заголовками, полными восхищения. Чингук — мировая суперзвезда, которая остается скромной. Всякий раз, когда он появляется, мир замирает. Международные СМИ разделяют это мнение. Billboard назвал его возвращение всемирным фестивалем. The Guardian подчеркнул его простоту, назвав его суперзвездой с неизменной манерой поведения. Rolling Stone заявил, что аэропорты превращаются в модные подиумы всякий раз, когда приезжает Джункук. Спекуляции и теории. Естественно, его приезд не обошелся без спекуляций. Джункук вернулся в Корею просто чтобы отпраздновать свой день рождения. Или у его поездки была скрытая причина. Инсайдеры из индустрии предположили, что он готовит специальный проект, возможно, релиз-сюрприз, эксклюзивный контент для фанатов. Или даже секретный сотрудничество. Как бы то ни было, его время и присутствие подлили масло в огонь бесконечных разговоров среди ЯРМУАЙ по всему миру. Глобальное празднование. Уникальность Джункука заключается в том,
как его личные достижения становятся мировыми событиями. Его день рождения, когда-то считавшийся частным праздником, теперь отмечается в мировом масштабе. В Нью-Йорке билборды на Таймс-сквер освещаются его лицом. В Токио огромные экраны на перекрестке Сибуя транслируют созданные фанатами трибьюты. На Лондонской площади Пикадилли его изображение сияет на гигантских свинцовых панелях. В Индонезии фанаты организуют благотворительные акции для детских домов от его имени. На Филиппинах кафе, полностью оформленное в фиолетовых тонах, фотографиями и памятными вещами Чингука, превращается в место встречи, где ЯРНУАЙ могут вместе праздновать. Это не просто фандом. Это глобальное движение, которое доказывает, что Чингук теперь не только сокровище Кореи, но и отражение мира. Чтобы полностью оценить глубину этой истории, нужно вспомнить, с чего она началась. Джungkook дебютировал в 15 лет. Мальчик из бассейна, застенчивый и неуверенный в себе, оказавшийся в центре внимания индустрии, известной своей суровостью.